Он гнал лодку назад к песчаной косе, чтобы свернуть свое хозяйство. Обгонял тихоходные суда, баржи-катамараны, и ни разу сомнения в правильности принятого решения не шевельнулось в его душе. Пожил тут, хватит. Лодка стремительно огибала плесы, острова, и везде на берегах реки виднелись туристы. То одиночная палатка, то целый городок. Трещали костры. Женщины, дети плескались в теплой воде. Мужчины в большинстве своем были заняты рыбалкой. А погодка здесь что надо. Не случайно мой загар принимают за сочинский. Было нестерпимо знойно, когда он причалил к своему лагерю. Никого не было возле его палатки. Никто ничего не тронул в его отсутствие. Но всюду следы коровьих копыт. Значит, пастух зазевался, и коровы подходили сюда. Любят они вылизывать золу из потухших костров. Если вовремя не отгонишь, и котелок, и чайник перевернут рогами, усыплют весь песок зелеными лепехами, заминируют, как шутят рыбаки. Предстояло все то, что он строил крепко и надежно, порушить. И Смолин вдруг остановился в нерешительности. Не знал, с чего начать. Не поднималась рука. «Митя!» Понеслось над песками, и Смолин увидел Лену, бегущую к нему, но не от лагеря Бахтиных, а из деревни, по петляющей крутой тропе, мимо родника. Впереди темным комком катился Черныш. «Митя!» В ее голосе чувствовалась тревога и, пожалуй, страх. Страх за кого? За себя? Но ей, кажется, ничто не угрожало. Первым примчался Черныш, вскинул лапы Смолину на плечи, шумно дыша и порываясь лизнуть в лицо. Лена шла следом, утопая в горячем песке, обессилев от быстрого бега. «Где же вы пропадали так долго?» С нотой упрека и отчаяния спросила еще издали. Смолин глядел на нее, стараясь понять причину ее тревоги, ее страха. А самого его в ту минуту неотвязно сверлила мысль. Известно Лене, что фельдшерица ночевала у него. Ведь если кто-то из деревенских проследил, то мог бы сообщить ей. Но Лена, по всей видимости, ничего не знала, или ей сейчас было просто не до этого. «Таисия Даниловна умирает!» Прерывающимся голосом произнесла она, так и не дойдя до палатки. «Таисия Даниловна, что с ней?» Оттолкнув Черныша, подбежал к Лене. «Фельдшерица говорит, что прободная грыжа. Ушла в сельсовет, чтобы вызвать скорую помощь. Да это не раньше, чем через 2 часа. А Таисии Даниловне не совсем плохо. Она утром опять пошла с сенокосцами, хотя и чувствовала себя скверно. И тут на берегу ее схватило. Мы на руках унесли ее в избу. Куда же вы уезжали?» С обидой и гневом спрашивала Лена. «Вы даже про птенцов забыли. Оставили их в ящике, закрыв доской. И когда солнце припекло, там образовалась страшная духота. Птенцы лежали без еды, без питья, распластав крылышки, чуть живые. И если бы я не пришла, понимаете, совсем не пришла бы сюда к вам, сейчас тут валялись бы их трупики. У меня кончились продукты», — неумело оправдывался Смолин. «И я ездил в город. Могли бы взять у нас хлеба и консервов сколько угодно». «Так чем же помочь Таисии Даниловне?» «Надо везти в больницу, и как можно скорее». А Петя с Аней, как назло, ушли с деревенскими детишками за черникой и все еще не вернулись. «Вы умеете водить машину?» «Умею. Я тоже, правда, не очень хорошо, и у меня нет прав». «Идемте». Ключи зажигания были оставлены в машине, и уже через несколько минут Смолин с Леной были под окнами дома Таисии Даниловны. Вошли в горницу. Таисия Даниловна лежала на кровати, разметавшись, потная,
и ее сестра, сидящая рядом, прикладывала к ее лбу полотенце, смоченное в холодной колодезной воде. «Помираю! Помираю!» Слабо, с хрипом шептала Таисия Даниловна и, запрокидывая голову, все тянулась куда-то глазами. Смолин не сразу сообразил, чего ей надо. Оказывается, Таисии Даниловне хотелось увидеть портрет, на котором она была с мужем. «Не признаешь меня, Коленька, не признаешь!» Слезы наполняли ее глаза. «Спросишь, что это за старуха такая явилась? Разве ты моя жена?» Она верила, искренне верила, что встретится с мужем на том свете. Федосья Даниловна, увидев Смолина, оживилась и с присущей ей грубоватостью заговорила. «Вот, сколько раз приструнивала, не ходи, полежи!» Так и не слушалась. «Сейчас мы ее увезем». Смолин подошел к кровати. Подсунув руки, приподнял больную. «Ой!» – застонала она. «Больно, да? Больно?» – суетилась Лена. «Миленькая Таисия Даниловна, потерпите. Скоро вы будете в больнице. Повезем в город, Митя, ладно? В областную больницу. У меня там знакомый хирург. Папу оперировал. Он сразу ее примет». Распахнув ногой дверь, Смолин вынес Таисию Даниловну к машине. Лена тем временем на заднем сиденье разложила одеяло, подушку. Тронулись. И Федосья Даниловна навзрыд заплакала, глядя им вслед. «Довезете ли хоть живую-то? Помрет! Помрет!» Слышались ее причитания. До шоссе проселок был с нырками, крутыми спусками, и Смолин вел машину осторожно, накатом, но все равно трясло. И тогда Таисия Даниловна снова начинала стонать. «Ой, Коленька ты мой, ненаглядный мой, скоро явлюсь к тебе, скоро. Да не признаешь ты меня, старуху дряхлую, морщинистую». «Узнает», — резко обернувшись, заговорил Смолин. «Еще и руки поцелует за то, что без него детей вырастила, за то, что столько лет и в войну, и после войны работу ломила». При звуках его голоса Таисия Даниловна встрепенулась, широко раскрыв глаза. Кажется, только теперь она поняла, что ее везут на машине, что за рулем он, Митя, и тут же безвольно уронила голову. «Потерпите, миленькая Таисия Даниловна, потерпите!» Чуть не со слезами уговаривала ее Лена. «Мы уже на шоссе, теперь быстро помчимся, быстро!» И все обтирало с ее лица крупные градины пота.